Фрэнк обманулся. О! Повезло как же. Нет, не повезло. Давайте была возьмем. Интересный способ. Бляка, буля. Со вся команда, то что я буду собирать, хорошо? А, там нету за кристаллов. И пока что не выпадает. Сколько я уже отнял? Вы скажете, зря я использовал. Я покажу просто так. Ой, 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 ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Блин. А, босс сейчас будет злиться. Короче, мы много урона отняли, сказал бы я. А босс молодец, хорошо, что он убежал. Если бы он стрельнул... Ого, 1000 урона, это уже что-то. Урона 60 тысяч. Да почему ты не ультанул? Вот так надо кликать. Смотри, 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 смотри. Он быстрее меня бежит. Я думаю, сейчас босса застрял. А можно мне гаджет на электронку? Какой у меня носит? Ненавижу тех роботов. Последняя точка. Успел, успел. Весенняя распродажа техники Хайер в интернет-магазине холодильник. Стало по качеству очень плохо.